Чертеж от руки. A freehand drawing. Картина Рубенса. A picture by Rubens. На фоне. Against a background. Сельскохозяйственные орудия народов, существовавших в древние времена. Agricultural implements of people that existed long ago. Старинный. Ancient. Старинные монеты. Ancient coins. Энди Уорхол. Andy Warhol. Вернисаж. Art exhibition. Оригинал. Artwork. Предметы, найденные при раскопках в различных местах. Articles from the excavations of different places. Предметы, найденные в гробницах различных племен. Articles from the tombs of different tribes. Предметы, сделанные из стекла, кости, камня и железа. Articles of glass, bone, stone and iron. Натурщик. Artist's model. На выставке. At the exhibition. Топоры, найденные в местах поселения людей каменного века. Axes from Stone Age settlements. Балалайка. Балалайка. Балет. Ballet. Дирижерская палочка. Батон. Костяные иголки, наконечники для стрел и другие предметы из кости. Bone needles, spearheads and other bone objects. Тарелки, сделанные из кости, с выгравированными на них воинами. Bone plates with engraved designs of warriors. Смычок. Bow. Ложа. Box. Блестящий, выдающийся. Brilliant. Неровные тона. Broken tones. Бюст. Bust. Византийский. Byzantine. Бледные оттенки. Candid glimpses. Картина, полотно. Canvas. Резные изображения птиц и животных. Carved figures of birds and beasts. Замок. Castle. Собор. Cathedral. Пещера. Cave. Violoncello. Cello. Хаотичный. Chaotic. Городской пейзаж. Cityscape. Древнегреческий. Classical Greek. Клод Моне. Клод Моне. Холодные и теплые тона. Cold and warm tones. Коллекция портретов, написанных известными всему миру художниками. Collection of portraits painted by world-famous artists. Красочный, яркий. Colorful. Колорит. Coloring. Бесцветный, бледный. Colorless. Сочетание цветов. Combination of colors. Великолепное владение цветом. Complete command of colors. Медные и серебряные монеты времен денежной реформы Петра I. Copper and silver coins of the monetary reform of Peter I. Костюмы давно минувших времен. Costumes of the times of long ago. Мастерство. Craftsmanship. Творчество. Creative work. Кричащий. Crude. Кубизм. Cubism. Занавес. Curtain. Плохая картина. Мазня. Daub. Утонченные цвета. Delicate colors. Всевозможные вазы, сделанные из малахита различными мастерами. Different vases made of malachite by different masters. Графика. Drawing. Бельетаж. Dress circle. Барабан. Drum. Барабанные палочки. Drumsticks. Эдуард Мане. Эдуард Мане. Подчеркивание, акцент. Emphasis. Гравюра. Engraving. Плата за вход. Entrance fee. Выставочные залы. Exhibition halls. Утонченный. Exquisite. Выражение лица. facial expression. Подделка. Fake. Семейный портрет. Family group. Модный художник. Fashionable artist. Премьера. First night. Фламандский. Flemish. Телесный цвет. Flesh color. Флейта. Flute. Подделка, подлог, фальсификация. Forgery. Крепость. Fortress. Обломки сосудов греческой работы такого-то века. Fragments of Greek vessels of the century. Фреска. Fresco. Портрет во весь рост. Full-length portrait. Гамма. Gamut. Безвкусный. Gaudy. Готический. Gothic. Арфа. Harp. Анри Матисс. Анри Матисс. Участки изображения. Highlights. Икона. Icon. На заднем плане. In the background. На переднем плане. In the foreground. На галерке. In the gods. На втором плане. In the middle ground. Яркость, глубина. Intensity. Антракт. Intermission. Казимир Малевич. Казимир Малевич. Пейзаж-картина. Landscape. Пейзаж-ландшафт. Landscape. Размер в натуральную величину. Life size. Рукописи, написанные сотни лет назад. Manuscripts that were written centuries ago. Шедевр. Masterpiece. Средневековый. Medieval. Идейное содержание. Message. Современные художники. Moderns. Памятник. Monument. Мечеть. Мозг. Трогательный. Moving. Фреска, настенная живопись. Mural. Заповедник. Nature Reserve. Предметы из стекла и глиняная посуда. Objects in glass and pottery. Предметы, сделанные неизвестными мастерами из слоновой и моржовой кости. Objects in ivory and walrus bone by unknown masters. Персональная выставка. One-man exhibition. Оркестр. Orchestra. Pablo Picasso. Pablo Picasso. Предметы из серебра и меди, раскрашенные эмалью. Painted enamel articles in silver and copper. Живопись. Painting. Спектакль. Performance. Постоянная выставка. Permanent exhibition. Живописный, колоритный. Picturesque. Гипс. Plaster of Paris. Игра света. Play of light. Поп-арт. Поп-арт. Прототип. Prototype. Гамма цветов. Range of colors. Рафаэль. Rafael. Сольный концерт. Recital. Rembrandt. Rembrandt. Изображение. Representation. Репродукция, копия. Reproduction. Отвратительный. Revolting. Ряд. Row. Развалины. Ruins. Сцена действия. Scene. Пейзаж. Scenery. Кресло в театре. Seat. Второсортный, посредственный. Second rate. Автопортрет. Self-portrait. Достопримечательность. Sites of interest. Силуэт. Silhouette. Серебряные ковши, кубки, блюда русских мастеров. silver scoops, goblets, dishes of Russian masters. Простота. Simplicity. Песня. Single. Набросок, эскиз. Sketch. Эскизный, недоработанный. Sketchy. Зритель. Spectator. Одухотворенность. Spirituality. Сцена. Stage. Витраж. Stained glass. Статуя. Statue. Натюрморт. Still life. Натюрморт с цветами. Still life with flowers. Натюрморт с фруктами. Still life with fruit. Струнные инструменты. String group. Храм. Temple. Titian. Titian. Гастроли. Туа. Башня. Tower. Передвижная выставка. Traveling exhibition. Труба. Trumpet. Контролер. Аша. Виртуоз. Virtuoso. Акварель, краска. Watercolor. Водопад. Waterfall. Кулисы. Wings. Эпоха барокко. The Baroque Age. Импрессионисты. The Impressionists. Передвижники. The Itinerants. Музей народов Востока. The Museum of Oriental Culture. Эрмитаж. The State Hermitage. Символисты. The Symbolists. Третьяковская галерея. The Tretyakov Gallery. Аплодировать. To applaud. Хлопать артистам. To clap. Писать, сочинять музыку. To compose. Передавать, выражать идею. To convey. Изображать на картине. Рисовать. To depict. Рисовать карандашом. To draw. Рисовать с натуры. To draw from nature. Пойти на выставку. To go to an exhibition. Класть густо краску. To load. Рисовать, писать красками. To paint. Изображать правильно. To paint in true colors. Позировать художнику. To pose for an artist. Заниматься искусством. To practice an art. Производить впечатление. To produce an impression. Репетировать. To rehearse. Передавать характер. To render the personality. To interpret the personality of. Реставрировать. To restore. Показывать пьесу. To run a play.